Так, покидаем нашу месталку. дальше едем на сутки. Водикам Едем 250 километров. Так, что быть на разуме, выходим Чао-чао. уважаемые телезрители попали мы наконец-то город суммы герой 50 полтава эти снега обороны такие требовали горяк короче 6 без переставок решили на основании суммы на то по чтобы забрать все опции которые Ну и как мы видим, вчера вечером приехали в магазин. Опоздали, как обычно, потому что нас тоже продали не местном плане товары. Ну, а плохом не будет. Разумеется, не получилось. И сегодня оказывается в самом месте. Первый день соревнований. 12 12, 2016. Видим, ребята сильно разминаются. В частности, представитель города Львова. Александр, все мы знаем, Таскан. мастер приличный рейтинг поднялся в рейханг. Ну, что Жолян. Кто вот по все мы знаем, не потратим все время на родину. не будем на кого-то время терять. Значит, дальше. Будем Руслан у нас сидит тоже все мы хорошо знаем, но он почему-то всегда отдыхает. Сейчас же я все умею, Мы будем бачить, как играть будем. Сейчас игры. Много звезд тут, девчонки красивые. Кстати, видим, наводят на Она так красивая все. Еще что-то там бантик вяжет. Так, ну эту девушка, мы не знаем, просто у нас была в а неделю назад валевая. Она там не присутствовала. 15, 15. Вот это да, ну, автоматики пришли стрелять. Все такие. нам тоже, кто вот все покажет, все оставит. Мы будем задеться, потому что у нас пара, а мы сейчас с вами не играем. Ну, поэтому видим у нас роль оператора Сумская телевидение. Одна видеокамера смотрим через зал. Балкон зрителей нету, почему-то пора идти там на видим на еще две Третий, четвертый, второй. И все телебачения подготовлены для тех, кто тут приносит Так, видим представителя. Товарища Пузырина. Ну так мы увидели, нас он у нас на электронщик, Вот это хороший теннисист. Он, он устраивает людей аппаратуру для качественной трансляции. Мы видим, что мы его с не узнали, потому что был не полностью. Обычно мы спортивно Девочка не помогает, мы ее тут не можем. у нас сюда приправляет. Новенький. всех мы не персона не видел, не разманила. Одесскую команду Иоланту, которая фурор сделала Иоланта, значит, младшая сестра в итоге. Вот старшая сестра, оставить средняя сестра. Есть старшая, которая дедоистка, по-моему, не торопится. Они не приехали. Ну, вполне возможно, время позволяет, у нас все не командные. Личка будет завтра. Так, разминка продолжается, уровень серьезный, все позавтракали, все готовы к борьбе, ужас, тут можно запутаться, по какому мячу бить, девчонки все выпадают, мне тут как метелка, молодцы. Наконец-то появился всеми наши дамы. Все догадались, о ком мы говорим. Легендарный Алексей Сарматов. Ученик жопы. Почему-то покинулся недавно. И убежал в герой. серьезно там она собралась. Видим представителя сумок, красивая у них футболка. Форма одежды. Так, а у Алексея Сарматова у нас... Все мы знаем, у Леша не только хорошие подача, но мы видим, мягкая. Здесь <laughs> Мы знаем, он у нас не только хороший профессиональный теннисист, но и бешеный, ой, пардон, э, профессиональный рыбак. Рыбак высокого класса рекорд пока не знаю, кого побьем. 18 минут трех карту. Из них два зеркальных. 6200, 200, 3, 100 и кило 100. 18 минут. Показал нам мастер-класс и бежал в три. Так, видим спортсмены уже немножко устали. Остались на разминках самые стойки. Девушка какая-то новенькая, не видели меня стига. Со Швеции приехала, видимо. Так, не знаю, будем знакомиться в процессе. Так. Теперь. Теперь на соседнем столе. О, Опять Алексей Шарматов, не понял. Был на шестом, на пятом уже здесь. Летчик, ну как он так быстро? Ну не то после стола передвигается быстро, но ну, что творят ребята, извините, какие топсы, феноменально. А неужели это будут они делать во время игры? Боец, боец. Да, Леша если возьмет в транс, как так называется. О, вы видели, что это было? Это был блок, подставка и топ сразу. Как это он так, с полулета? Это, наверное, школа Малунга. Это однозначно. Да. Как играть? Еще разминка не произошла, уже играть. Ну, вот наши девчонки, которые не хотят разминаться. Так и не признались, откуда они какого региона с украином это они с Москвы. Нет, это прическа не московская. Нет, нет, нет. это что-то связано или с Тысменицей, или с Ужгородом, мукачева Хуст, типа что-то за Карпатье. Вот видим, Бурунетка одна. Бурунетка, вторая у нас. Подсаживается 99 номер. Опа. Это что-то с франков. Не, франкишки таких не надо. Но ну, это с Москвы понятно. Это украинка, украиночка. А это 89 номер А, Нью-Йорк, это Штаты. Все понятно. Да, даже тут присутствуют наши соседи, Америка, да? На Кубке Украины, интересно. Так, видим, разминка закончилась сейчас приходится все это действие. Аппаратура настроена. Кстати, проверку сделаем. Настройка аппаратуры по соседству с телевидение. телевидения. Сейчас мы проверим аппаратуру. Значит, видим, съемка идет в онлайн режиме. Сразу как раз, в Брасле так что, уважаемые зрители, но можете без проблем прямой трансляции смотреть на теннис. Так, стоп, отставить от не теннис, чтобы не остаться от wow. напитков. Дальше мы будем смотреть Кубок Украины, командный сегодня, да? Качество съемки Full HD. Прекрасно. Ну, вот этот аккумулятор мощный. Внимание. Так, внимание.